Всем привет, с вами Игорь. Сегодня я покажу, как сделать камин с потолковой комнаты. Он выглядит примерно вот так вот. Ну, это будет выглядеть, конечно, в доме, все будет красивее, но так это будет выглядеть вот так. Делаешь такой, да, оп, у тебя зомби за тобой бегут, ты забыл закрыть дверь, оп, по-быстрому, и залез. И они уже сюда не заберутся. Давайте приступим, начнем. Для начала нам нужно выкопать яму шириной 5 блоков, длиной 8 блоков. Так, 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 так. Это не надо, вот так вот. Давайте я поставлю на паузу. Я продолжаю. Вот тут такая яма понадобится нам для постройки. Что ж, давайте начнем. Берем липкий поршень. Ставим сюда. На липкий поршень нам нужно поставить адский камень. Вот адский камень. Так. Потом нам нужен камень. Ставим камень сюда, сюда. Берем красный факел, ставим сюда, сюда. Потом что мы делаем? Потом мы берем полублок. Ставим сюда, сюда. Нам еще понадобится повторитель. Ставим повторитель сюда, сюда. Потом еще нам повторитель нужно здесь, здесь. Теперь берем редстоун, подключаем их. Вот так. Так. Так, так. И вот так. Что нам нужно делать дальше с костюмом, да? Мы должны будем поставить вот так, поставить блок вот сюда. Вот сюда, на них поставить факел, на факел поставить блок. Потом и здесь также ставили блок, ставим факел, потом ставим блок. Берем липкий поршень. Так, так. Так, так, да. Закрываем здесь все камнем. Дальше что мы делаем? Дальше мы берем полублок, ставим полублок сюда. Дальше мы берем липкий поршень, ставим один сюда, один сюда. Берем полублок, ставим их сюда. Берем повторитель, ставим один сюда. Потом ставим один полублок сюда. Один полублок сюда. Вот сюда. И кажется все. Забыла. Еще я забыл поставить раздатчики. Раздатчики нам нужны вот здесь и вот здесь. В раздатчики нужно положить зажигалку. Так, где у нас зажигалка? Вот. Так, одну зажигалку сюда. И одну зажигалку вот сюда. Дальше перепрыгиваем, и закрываем это. Стойте, подождите, сейчас. Я еще забыл поставить репитер вот сюда и вот сюда. И еще не провел редстоун. Извините, то что
Так. Теперь летаем. Смотрим. Нужно поставить. Обновить вот. Ставим с этим. И здесь. Вот так. Что-то, подождите. И еще я вот забыл поставить блок сюда, сюда и факела на эти блоки. Все. Мы сделали, можно закрывать. Так. Что будет здесь? Сейчас я это все закрою. Это быстро. И вот так. Потом берем рычаг, ставим рычаг вот сюда. Вот, и у нас открывается вот такой проход, где мы можем сделать свою тайную комнатку. Ломаем это все. Ломаем по бокам. Вот так ломаем. Вот так. И у нас получается комната. Так, ее не видно, но здесь будет, конечно же, стена. Вы нажимаете на рычаг и туда спускаетесь. Все. Всем спасибо за просмотр. Ставьте пальцы вверх и подписывайтесь на мой канал. Всем спасибо. Всем